Борт закрыт, Антон? Ну развернуться, блядь. Стать нормально. Приготовление едьбы.
всегда дало ДФ. Ладно. Варежка. Ну что, картошку надо хотя бы почистить картошку сразу. Надо. Нож один, да? Понимаешь, она быстро сделает. Какая нога костюм. Пиколи дрова. Картошки много взяли, да? Да? Картошки много взяли, да? Ну, так. Одну картошку? Давай лей бензин. Так люди живут, продают. Что с сигаретами делал? Я курить хочу. Да, звони игроку, пускай выдвигается. Да ничего не нужен его. Так а что там Санек говорит, что какие-то опоры, что-то? Давай потом.
Ты знаешь, сколько метров там запас под катушку? Где? Под, ой, катушку. Под опорой. Они сейчас ездили, смотрели, там 380 метров. Ебанулся. Короче, на одну опору мы сдвигаем на седьмую линию. Спайку ничего не трогаем, блядь. Просто отцепляем и там нахуй вытягиваем, да. А эту хуйню, блядь, что вчера отрубили, блядь, Князькин заберет там у себя на шестой где-то. Ой, на седьмой где-то. Он изначально так обговаривалось, помнишь, когда говорит? Изначально, да. Потом что-то переигралось опять. Просто нам надо было, блядь, не стой, а стой, который около дороги все-таки делать. Воды у нас нету? Да? В натуре? Есть. Картошку просто полоснуть. Что мне спалось? Ну, говоришь, разница. Так все пожарится, я особо. Нет. Да сейчас полосню. Что не мозги? Да. Ноги околели просто вообще. Чайковский с собой, да? А ты не даешь? Иди картошку мой. А? Да. Грязно чистишь. А какую ты, блядь, будешь ее чистить? Вот я, блядь, буду сейчас хуйней заниматься. Помой, потом еще раз помой.
Что, много, наверное, будет, да? Кого? Если порежешь, много будет. Это вообще ни о чем. Ну, в смысле, наесться и так перекусить его. Если вы пока жарить будете, я съезжу за сигаретами. Да ладно, хорош, ты все. Да, что, она в любом случае минут 30 будет жариться. Блядь, 30 минут, братан, вот можно в машине посидеть, погреться. И там мешать нам постоянно. А если сейчас сюда повесить лодочку и сразу ту, блядь, поменять, получится так, нет? Ну тогда в натяжке надо будет держать, нельзя будет отпускать. Вот везде повесить сначала. Ничего уже не получится.
Так, обедать не вариант. Жарить не начали, 30 минут уже прошло, нахуй. Весело, можно нахуй домой ехать. Блядь. Да я че тоже думал, что, блядь, в мундир нахуй закинул, сколько он там, 15 минут, мне кажется. Плюс-минус. Может, порядок, пока жарится будет, нахуй. Гаврил, блядь, ловочку пойдет повесить. Нихуя не получится, все нужно, да? Там кабель поднимать, правильно? Не, лодочку-то он без нас может повесить, потом уж поднимать. Глянь, ты имеешь в виду. А? Ну, да, да. Глянь, ты имеешь в виду. Не лодочку. Крепление, блядь. На вот, ну, да, крепление с лодочкой. Мы сейчас крепление он вешает, а мы потом две лодочки подаем, заодно тянем, а которую не надо, даем, короче, вместе с камнем. Так приловчились. Böyle böyleyse evet.